Наша Ига командует лесом, но Лоухи из Финляндии способна украсть само солнце. В ее жилах течет мороз. Она не просто ведьма, она — живое воплощение зимы. Королева Севера, что правит холодом и тьмой. Ее сила не знает границ. Она может наслать болезни на людей и скот и даже запереть небесное светило в своей горе Пахьола. С ней не договориться. Лоухи видит только свои цели. И горе тому, кто встанет на пути северной повелительницы. Кто сильнее, хитрая яга или повелительница Севера, что может украсть солнце? Полный разбор 10 существ в закрепленном виде.